Пацаны, по стуку в подвеске, вот вон то отверстие, это где рулевой вал входит в салон. Там стоит вот эта вещь. Вот так она стоит. Это со стороны салона. Вот в этом корпусе, вот корпус, это отдельно. И вот эта шайба с подшипниками, она тоже отдельная. Вот между этой, вот этой, так скажем, шайбой и этим корпусом образовывается люфт. И когда вал на кочках, на лежачих полицейских, вот он туда-сюда вот так бьет, она, вся эта ерунда бьет по всей этой ерунде, и вам все это в руль отдается. Дальше. Она неразборная. Значит, уплотняется это, засовывается, как бы давится это в бок, да. Вот здесь все это образуется щель. Вот, кто-то засовывал там пластиковый стаканчик или бутылку. Ну, как-то это такое, слишком так, мягонько, что ли, по мне. Мы сюда засовывали полностью хомут пластиковый. На кусочки нарезали и прям туда его вот так пропихивали. В общем, запихнулось. Вот здесь вот мы пробовали, бутылка чуть-чуть, вот он, маленький кусочек. То есть, по сути, уплотнение получилось вот отсюда. Вот полностью. И вот до вот сюда. Вот сюда везде залез хомут. То есть, представьте люфт, представьте толщину, как она гуляла. Вот так вот, туда-сюда, вот так вот, туда-сюда.